Многие из вас уже похоронили Моко. Вы заходите в соцсети, видите отсутствие глобальных обновлений долгими месяцами, смотрите на пустые миры и думаете, ну все, игра не приносит денег, Supercell скоро ее прикроют. Но вы даже не представляете, насколько жестко вы ошибаетесь. Supercell сейчас вообще плевать на прибыль от Моко. Более того, они намеренно делают систему монетизации такой, чтобы вы не могли занести им деньги за прямое влияние на силу персонажа. Сегодня мы разберем, почему многомиллиардная компания отказывается от таких легких денег. Давайте разберем главную и самую частую претензию в комментариях. Почему игру не рекламируют? Почему нету хайпа? Комьюнити-менеджер Жуан прямым текстом заявил, что это на 100% осознанная стратегия. Команда намеренно отказалась от жесткого маркетинга на текущем этапе. Если они прямо сейчас вложат миллионы долларов в рекламу, купят интеграции везде, где только можно, и привлекут большую новую аудиторию в еще сырую игру, произойдет катастрофа. Люди зайдут, поиграют пару дней, разочаруются из-за нехватки эндгейм целей и удалят игру. Разработчики прекрасно понимают эту психологию, вернуть разочарованного человека в разы сложнее, чем привлечь нового. Поэтому они вообще не переживают из-за статуса мертвой игры. По их словам, для 99% населения мира Моко еще даже не родилась. Они о ней просто не знают. И тут в дело вступают финансы. Supercell зарабатывает космические деньги. Только за прошлый год их чистая прибыль составила 1 миллиард долларов при общей выручке в 3 миллиарда. У них есть огромная финансовая подушка безопасности, чтобы спокойно содержать команду из примерно 60 человек и месяцами допиливать Моко вообще без оглядки на доходы. Они абсолютно не в панике. Смена направления и долгое затишье — это абсолютно нормальная практика в игровой индустрии. Разработчики привели в пример No Man's Sky и Ark Riders. Игры, которые совершили глобальный разворот в своей концепции, долго и упорно дорабатывались в тишине и в итоге стали абсолютными хитами. Даже всем известный Fortnite изначально запускался как совершенно другая PvE игра, о чем сейчас мало кто помнит. Цель Supercell сейчас сделать так, чтобы базовый PvE геймплей удерживал нас годами, а не сорвать куш за первый месяц. Маркетинг наступит только тогда, когда Neo Moco будет идеально готов к миллионному онлайну. Они не могут силой заставить людей играть, они могут только усердно трудиться над созданием лучшего продукта. А теперь давайте поговорим о самом сочном. Почему отсутствие агрессивного доната на прокачку — это не просто приятный бонус, а огромный сдвиг для жанра мобильных RPG? Откройте топ мобильных игр. Почти каждая игра с открытым миром, рейдами и боссами построена на жестком pay to win. Если ты не занес $1000, ты просто отстаешь, либо вынужден играть 1000 часов. Но команда Моко официально заявила, что они будут бороться за сохранение косметической модели монетизации так долго, как это вообще возможно. Они хотят, чтобы игра оставалась честной. Даже на этапе закрытых тестов с крошечной базой игроков разработчики увидели отличные финансовые показатели. Люди активно покупали скины просто потому, что им нравилась игра, а не потому, что их заставляли платить за прохождение сложного босса. Это доказывает, что модель работает. Для нас с вами это означает абсолютную свободу. Моко метит на место чуть ли не единственной крупной мобильной PvE игры, где твой прогресс, твое место в таблице лидеров и твой авторитет зависит исключительно от того, сколько усилий ты вложил. Ты инвестируешь свое время в фарм, изучение тактик и командную работу, а не свои бабки. Это создаст невероятное здоровое и лояльное сообщество, которое будет жить в игре годами. Так ради чего они пожертвовали всем этим временем? Что нас ждет, когда фундамент будет готов? Сейчас их приоритет отполировать базовый игровой геймплей. Но как только игра станет хитом на мобилках, они начнут добавлять больше новых функций, игровых режимов и так далее. Во-первых, стоит отметить кастомизацию. Команда прекрасно понимает, что для фанатов RPG внешний вид персонажа — это святое. Они знают, что Моко пока отстает от других ролевых игр в плане персонализации и планируют вложить в это огромные ресурсы. В будущем нас могут ждать собственные квартиры, уникальная мебель и даже питомцы, которые будут бегать за вами по всему миру. Во-вторых, техническое расширение. В планах уже числится интеграция всех систем Supercell ID, полноценная поддержка геймпадов и даже выход на ПК. Они хотят сделать проект максимально кроссплатформенным и удобным для любого геймера. Подведя итоги, можно сказать, что Supercell не бросила Моко. Они спрятали ее от лишних глаз, чтобы вырастить из нее шедевр. У них есть миллиарды долларов, чтобы вообще не думать о большой прибыли. Они хотят создать уникальную, честную PvE игру без pay to win, в которой мы с вами будем играть каждый вечер на протяжении следующих 5 или даже 10 лет. Те 9 месяцев тишины, которые мы пережили, это плата за качество и инвестиция времени, которая, по словам самих разработчиков, обязательно окупится. Поэтому прекратите слушать паникеров. Моко жив, и он обязательно перевернет мобильный рынок. А что думаете вы? Готовы ли вы подождать еще немного ради игры, в которой решает только ваш скилл, а не деньги? Напишите свое мнение в комментариях, я читаю все. Если этот ролик дал вам надежду и понимание ситуации, обязательно ставьте лайки и подписывайтесь на канал. Ну а с вами был Покидиш, спасибо за просмотр, всем пока!